Да, Я да. начала тебя сейчас представлять. Ты у нас являешься коучем, арома-коучем, инструктором ваджра-йоги, и ты также работаешь в найме. Вот озвучь, пожалуйста, свою позицию именно в компании, чтобы я Да. не ошиблась. Да, Саша, я думаю, зажгла уже публику работой в найме и совмещение с коучингом. Я на самом деле тоже, в принципе, уже лет 24 работаю в найме. Вот. Из них последние 15 лет в международной компании, которая, кстати, попадает в список компаний и, скажем так, сфер работы будущего, потому что это маркетинг, и это, в принципе, ну, соответственно, продажи, да, продажи, которые строятся, понятно, на коммуникации. То есть подтверждаю действительно все эти вещи, о которых говорила Наташа, это действительно будущее. И, конечно же, мы все не уйдем в продажи или в маркетинг, Конечно. но главное, да, за что я тоже признательна Наташе, это возможность, опять же, во время того же курса аромакоучинга где-то утвердиться в том, что, да, это направление было мое правильное, но тем не менее, например, как я и почему я пришла в аромакоучинг и в коучинг, да, потому что даже в тех же продажах и тем более на руководящей должности, на которой я сейчас уже последние там 10 лет, наверное, да, тем более важно использовать вот все навыки, все знания, даже какие-то техники, особенно коучинговые вопросы, которые в первую очередь важны для себя. Потому что то, что говорила Саша, я 100% поддерживаю. Вот это путешествие, это плавание, но это для себя. И себя любить, и себя ценить, это в первую очередь важно, потому что обратно ты отдаешь это людям. Отдаешь это клиентам, отдаешь это сотрудникам, отдаешь это семье. Вот. Соответственно, как бы я могу еще раз просто подтвердить, что, во-первых, действительно, знания, которые я получила, очень структурированные и ценные. И коучинг это как раз где-то, наверное, в моем поиске и движении к себе. Это вот следующая ступень, к которой я буду двигаться. И да, если Саша 100% мотивирующий коуч, то я для себя определила, наверное, что я, как когда-то, Наташа, ты сказала, где-то импотирующий коуч, да? И я понимаю, опять же, как и с Сашей, у меня нет сейчас возможности заниматься 100% коучингом, но я очень довольна тем, что я прошла курс, потому что я могу, во-первых, и с клиентами, банально даже настроившись на коуч-состояние, Наташа, да, я прям удивляюсь, как клиенты вдруг сами начинают покупать мой продукт, ну, даже прям, то есть я молчу, они себе сами все покупают. Они уже хотят. Они не то, что хотят, они продают своим коллегам. Да. Вот. Тоже очень важно с людьми, когда ты понимаешь, что, да, не всегда надо, ну, не то, что отстаивать свою позицию, а просто стоять на своем, да. Иногда, когда ты немножечко глубже заглянешь коллеги или клиента, ты поймешь, что за этим стоит, и намного легче прийти к общему знаменателю. Вот, такие вещи, которые как бы раньше, они все, конечно же, известны нам, но, еще раз повторюсь, Наташа, наверное, структурированность подачи и вот эта глубина знаний и покрытие тем, это было для меня... Свята, ты пропала. У тебя, наверное, наушники. Где-то соприкосновений с психологией до этого, больше действительно практики с точки зрения работы, продаж, маркетинга, работы с людьми. И я даже, честно скажу, это где-то в какой-то первый момент у меня было очень даже скептично. Ну, типа, зачем мне эти все понимания, связи и вот это? Да. Свята, у тебя пропала? Наушники то присоединяются, то отсоединяются. Ну, слышно сейчас меня или не очень? Сейчас слышно, да. Ага, тут холодно у нас, снег пошел. Вчера было 15 утром, сейчас уже -6. Конечно, не у нас минус 15, все занесено. Да. Вот, поэтому, опять же, поддержу, что важно понимать, это можно использовать здесь, сразу и сейчас для себя, даже где-то лучше понять, а что дальше для меня, да? И как я это использую для себя, даже в общении с родителями, это же такая важная часть нашей жизни. Я просто была удивлена, когда в какой-то момент мне папа такой говорит: да я знаю, ты сейчас начнешь меня там рассказывать, что я не прав.
А в конечном итоге он говорит, ну да, в общем, хорошо. Я, да, согласен. Это было очень как-то интересно, очевидно. И, то есть, это я как бы пытаюсь донести, что арома-коучинг, особенно эфирные масла, которые, опять же, для меня открытие, но очень такое глубинное открытие, то есть они всегда, для меня важна была здоровый образ жизни, и важен и есть, и когда ты понимаешь, что есть масла, которые тебе еще помогут и в психоэмоциональной сфере, ну, это просто мега-супер бонус. Да, класс, очень спасибо тебе, что поделилась. А скажи, пожалуйста, вот я знаю, что ты работаешь с нами, и ты действительно любишь свою работу, при этом вы еще развиваете семейный бизнес. У тебя все-таки есть клиенты в коучинге, правильно? Ты все-таки берешь клиентов не так много в силу твоего супер загруженного графика, потому что у тебя еще муж, семья, детки, вот, Да, ну, ребенок маленький и взрослый, да? да. Вот, но ты все равно берешь клиентов. Вот можешь поделиться именно твоя внутренняя мотивация, почему ты работаешь с клиентами, почему тебе нравится коучинг, арома-коучинг, Мгм. что ты в этом такого увидела? Да, спасибо большое. Вопрос очень хороший. Потому что то, что я, наверное, уже сказала, ты можешь быть суперспециалистом в своей сфере, но это, наверное, вот это внутреннее призвание, я не знаю, зов души, когда ты хочешь помогать людям, и ты понимаешь, что через техники, через вот эти глубинные знания, плюс еще арома масла, да, это все более, я не знаю, как правильно сказать, не знаю, мне приносит удовольствие, но еще больше удовольствия это когда я читаю отзывы или принимаю благодарность от клиентов, которые открыли для себя какие-то вещи, которые, в принципе, они уже у них есть. Но как раз действительно коуч, как мы говорили, как вот этот проводник или фонарик, который помогает это открывать. И я себя, вот то, что я говорила, я себя открыла как эмпатирующий коуч, который готов и поддержит, и через вот такую поддерживающую, уютную, мудрую атмосферу, да, может, например, как в одном из случаев было, мы говорили о рабочих вопросах, мы в конечном итоге проработали какие-то вещи где-то глубинные, внутренние. И особенно приятно, когда человек выходит из сессии, и даже если мы впервые увиделись, он говорит, ты знаешь, да, наверное, вначале это было как-то странно вообще, ну, незнакомый человек, но я позволила, но мне было так комфортно, что я позволила себе представить что-то, что я, наверное, даже и не подумала бы, хотя это были вообще просто мысли и видение этого человека. Моя задача была просто помочь и правильными вопросами, где-то, возможно, правильными знаниями помочь человеку поверить в себя и увидеть вот эти возможности, да, это, наверное, вот так вот. Да, супер. Я тебя очень поддерживаю, понимаю, потому что это тоже одна из моих таких мотиваций, когда я потом слышу, как меняется жизнь человека, ты действительно разделяешь эту радость, ты можешь прикоснуться к чему-то счастью, радости, каким-то изменениям, и это очень сильно наполняет. Да, именно. Да. Поэтому возможности есть и как использовать как дополнительный доход, кстати, да, как какие-то новые возможности, которые, вот Саша говорила, вот некуда уже больше расти, нету потолка. Но, а почему нет? Почему не использовать те твои сильные стороны для того, чтобы, во-первых, себя как бы принять и самоценность свою принять, и более того, поделиться с другими, помочь другим. Да, это очень классно. Знаешь, я тебе задам еще последний вопрос и отпущу тебя уже. Вот знаешь, сейчас на интенсиве действительно есть много женщин, которые понимают, что им бы хотелось помогать, большая все-таки часть участников это женщины, что им бы хотелось помогать другим, вносить какой-то вклад, да, но они, как говорят, я ничего не знаю ни про коучинг, ни про психологию, и вообще мне страшно, что если у меня у самой нету идеального партнера, нету идеальных отношений с мужем, как же я могу стать классным профессионалом? Вот скажи, пожалуйста, вот как Ой, ты я тебя считаешь? потеряла. Слышишь меня? Слышишь меня? Алло. Алло, алло. Я Слышишь вернулась, меня меня? слышно? Да, я тебя слышу, а ты меня? Сейчас, А ты секундочку. меня? Алло. Друзья, давайте тоже пошлем Святе
сердечки. Пишите тоже для Святы вопросы. Сейчас Свята, возможно, к нам вернется. Надеюсь, что вернется. Так, Святу, наверное, выбила. Надеюсь, сейчас она к нам вернется. Так, вижу ваши сердечки, вашу обратную связь. Ну, хорошо, будем надеяться, что Свята вернется. О, супер, отправляю тебе запрос. Вот. Да. Алло, да? Да, слышишь? Слушай, как-то мне плохо слышно, Наташа, сейчас. Сейчас, секундочку. Слышно меня? Тебя, да. А ты меня слышишь? Да, теперь слышу, у меня наушники почему-то отключились, замерзли. Да, у тебя не отключились. Хорошо, последний вопрос, Давай. я тебя отпущу. Хочу вот у тебя спросить. Очень много нас смотрят женщин, да, у которых тоже в первую очередь есть семья, детки, но при этом они понимают, что им бы хотелось поменять сферу, пойти, например, в тот же коучинг или в психологию, или в какой-то, то есть им близки эти темы самоисследования для того, чтобы помогать людям. Но они очень боятся, что у меня нету идеального партнера, идеальной семьи, ребенок тоже как-то там шалит, не идеально общаюсь с родителями и так далее. И у них есть страх, могу ли я быть таким профессионалом? И вот что бы ты им сказала, вот какое бы послание ты дала бы этим сомневающимся женщинам, либо мужчинам, которые боятся, что вот они чувствуют внутренний зов, что им нравится эта сфера, но почему-то они не решаются из-за такого стереотипа. Какое бы ты дала им послание? Во-первых, я скажу сразу, мое решение прийти на коучинг Наташи, на этот курс, было очень интуитивное и очень спонтанное. И это, наверное, вяжется с темой курса, да, любимое дело и призвание. Если это твое призвание, то все остальное сложится, и бери и делай. И будет и поддержка семьи. Более того, на курсе есть очень много инструментов и проработки, действительно, помощи, понимания себя, что помогает построить успешную себя и успешную себя во всех сферах, да, и в сфере отношений с семьей, с родителями, и с мужем или с партнером, и конечно же, с детьми. И профессионал, я уже сказала, я на самом деле тоже не психолог, не профессионал, но если это твое призвание, то оно однозначно все сложится так, что все просто будет как-то, я не знаю, оно сложится, поэтому я просто могу сказать, верь в себя, иди и делай, и более того, вот поддерживающая атмосфера, Наташа, во всех твоих курсах, да, и в любом, она мотивирует, она стимулирует, поэтому, дорогие, даже если в конечном итоге вы не ставите супер там коучем, но поверьте мне, для себя вы получите мега 1000 бонусов и вот как бы уверенности, и самоценности, и даже просто любви к себе, и очень много подруг. Вот мы с Сашей были в одной тройке, и я думаю, мы остались... Именно поэтому я вас сегодня и пригласила, надолго, да, поэтому, наверное, вот так, вперед и действовать, и сомнения вообще ни к чему, лучше как бы сделать и не жалеть, чем не сделать и жалеть. Да, спасибо большое. Я тебя благодарю, что ты уделила нам время, что ты с нами пообщалась, поделилась своей историей, как ты совмещаешь несколько сфер и занимаешься действительно тем делом, которое сейчас тебе приносит. И работа, с одной стороны, любимая, которая тебе нравится, но при этом ты тоже реализуешь свое призвание в коучинге, при этом меняется твоя жизнь. Я тебя благодарю, что ты была с нами. Благодарю тебя за твое внимание, за твою энергию и за твое время. Спасибо большое. Спасибо большое, Наташа. Я просто хочу сказать даже банально, вот если ты хочешь, несмотря на задержку во времени, несмотря на то, что я на улице гуляю с ребенком и с собакой, но я нашла время, потому что я считаю, что это важно, а если это важно, то вы всегда найдете время, поверьте мне. Да. Спасибо, Наташа. Удачи всем. Спасибо, благодарю тебя. Пока-пока.